Друзья, всем привет! Вечер, стало сыро, близится дело к осени. Скрипит сиденье у Кобальта. Скрипит вот отсюда. Вот конкретно трогаешь рукой, чувствуешь, где скрипит. Сейчас обработаем силиконом. Сейчас покажу, как скрипит. Я прям слышу этот скрип рукой, его чувствую. Покрутил вперед-назад. Неприятный, прям неприятный скрип, зараза. Сейчас обработаем вот таким вот силиконом. Стоп-скрип, силиконовая смазка. Брал для резинок на зиму. Вот тут, смотрю, стоп-скрип. Сейчас, может, поможет. Прям вот я немного ездию за рулем, но прям меня достает эта зараза. Сейчас везде, где смогу залезть, везде побрызгаю. И потом посмотрим. Заморал, блин, штаны. Ну, вы знаете, помогло. Помогло. Не знаю, где смазал, короче, где смог смазал. Где достал, спереди залез, сзади залез. Регулировка сидения начала вращаться мягче. Вот. И скрип прошел. Скрип прошел. Всем добра. Ставим лайк.